Всем привет! Сегодня мы будем играть Чичинган. Зомби-апокалипсис. И мы начинаем. Загрузка. Вот и мы появились. И дальше мы идем искать себе укрытие от зомбаков. Вот мы когда нашли укрытие. И в первом раунде меня забанили. Убили. И начинаем все заново. Идем, короче, снова в город. Вот этот разрушенный. Выбираем оружие себе, например. МПАУ.